В рамках рабочей поездки глава местной администрации городского округа Нальчик Залингри Хагасов побывал в средней школе лицея номер 5 и ознакомился с ходом ремонтных работ, которые там проводятся. Внимание мэра к этому объекту объясняется не только тем, что это здание является самым интересным в городе с точки зрения архитектуры, чего стоят одни только ее колонны и лепнины на фасаде и стилизованные глобусы на фронтоне, почти как на главном здании МГУ на Воробьевых горах. Это строение к тому же является самым старым школьным зданием в Нальчике. Сейчас здесь самый разгар ремонтных работ. На предполагаемый вопрос, почему ремонт затеяли в период учебного процесса, есть простой ответ. Деньги из федерального бюджета поступили только летом. Пока провели тендер, как того требует закон, определили подрядчика, подготовили проект, наступила осень, а с ней и школьная пора. Сперва нужно починить все, сделать телевизию, а потом делать. Подшивать. Потому что, не дай бог, мы сейчас подождем. Будет красиво, а она там обвалится и кому на голову Подрядчикам дано поручение пригласить специалистов и самым тщательным образом проверить состояние межэтажных перекрытий. Спасибо погожим дням, строителям и муниципальным властям. Школа уже получила новую крышу. Полным ходом идет ремонт спортивного зала. Предстоит замена оконных блоков. По окнам еще раз не знаете, в чем дело. Пока хорошая погода чтобы потом не пришлось отапливать свежий воздух, чтобы быстро проступали и начинали делать Одно окно сняли, поставили, следующее перешли. Глава местной администрации городского округа Нальчик также дал указания по благоустройству территории школы и предупредил, никаких подписей в акте приемки без наведения надлежащего порядка внутри здания и снаружи. Если указания главы города по вопросам ремонта старейшего здания среди образовательных учреждений Нальчика будут выполнены, в чем не приходится сомневаться, то здание школы лицея номер пять станет одним из самых презентабельных в городе.